Украина построила в э, Киеве четыре новых международных терминала в аэропортах, э, три новых взлетно-посадочных полосы, несколько десятков гостиниц, точное количество я назову уже 15 мая, после того, как они все будут сданы в эксплуатацию. Часть автомобильных дорог, Два стадиона абсолютно новых построило государство. Один стадион в Харькове со смешанным капиталом, государственное частное партнерство. И один стадион Донбасс-Арена в Донецке, это полностью частный стадион, построенный футбольным клубом «Шахтер». Также запущено полускоростное движение, будет в мае железнодорожное. Это всего лишь мало только того, что сделано. Ну, конечно, сейчас на первое место выходит подготовка персонала, подготовка менеджмента, это задача зимы и весны. В таком случае, если проводить в странах с абсолютно идеальной инфраструктурой, то страны, которые не обладают, никогда и не подтянутся к европейской инфраструктуре то есть здесь как раз появляется возможность быстрее пройти путь э, по крайней мере к инфраструктурной объединенной европе к сожалению плановая экономика действительно наложила отпечаток на инфраструктуру это касается и украины и польши и на сегодняшний день конечно за полтора года сделать инфраструктуру аналогично западной тяжело но что касается авиационных и железнодорожных перевозок, то все будет сделано на 100%. Для э, независимой Украины это вообще первое событие, поэтому оно сверхважно. И э, тут э, наши гости, болельщики должны понимать, что 74 года э, мы жили в тоталитарном режиме, и не было возможности открыть Украину всему миру. Поэтому для нас это э, и премьера, и шанс.